И здесь верная истина, результаты сетевого бизнеса прямо пропорциональны времени, которое мы готовы на него выделять. Но заметьте, сетевой — это не жизнь по будильнику, это жизнь без начальника. Это время, которое ты планируешь сам. Во сколько хочешь, во столько и встаешь. Большим преимуществом является то, что это работа в телефоне. Телефон всегда с собой, где бы ты ни был. В дороге, в путешествии, отдыхая, работая, занимаясь какими-то бытовыми текущими делами, встраиваешь, вшиваешь сетевой бизнес в свою жизнь, и вуаля! Напиши под этим видео слово «перемена», и я познакомлю тебя с новым для тебя делом.